Как поживаете? Отлично, я с Киева. Да? Да. Здорово. Как там? А вы откуда? Мать русских поживает. Мать городов русских? Ну да. А кто Слышали так? Слышали такое выражение? Киев, мать городов А кто, так, кто это сказал? Да я не знаю. Загуглите. Расхожее выражение. Расхожее выражение? Что у вас никто ничего не знает? Все говорят, но никто ничего не знает. Вы знаете... Это легенда, если что. Легенда? Да. А сможете опровергнуть? Когда Киев был не русским городом, можете сказать? Что вы вообще Киевские киевскую летопись Давай, давайте, давайте поразмышляем, да. Давайте Подождите, вот, откроем... если ответьте на вопрос. Естественно, да. Так вот. А вы знаете, таки... где она хранится? Еще раз вам повторяю. Давайте поразмышляем. Есть у нас историки, такие как Шахматов, Поселков, Насонова, Рыбаков, Данилевский. Это историки mm -hmm. по Руси. Это любимые историки в Хорошо, согласен. Да, дальше что? -то. Не знаю, не знаю. Так вот, собственно, Преселков... Еще пишет, О, еще... Приветствую, приветствую, еще mm -hmm. в начале 20 века пишет, что к Руси относятся Черниговские, Переславское и Киевское княжество. По чем он определил это? Потом, что э, когда, значит, пишется, что э, этот Константин Багрянародный пишет в своем трактате, что какая-то внешняя mm -hmm. Россия платит дань Киеву с года до года, да? Платит дань. И э, mm -hmm. чтобы забрать эту дань, Князь Киевский едет в Полюдье, ну, собирать вот эту дань. Это еще в середине X века. По летописям мы ну, тоже да, самое Чи, читаем. Да, Первопрестольный был город, ну что такого? Это да, то есть мы читаем, мы читаем интересные вещи, что Чернигов, Переслав, вот этот что на нашей территории, они не платят а, дань. А, а Киевский князь был украинец, Они да? никогда не платили дань. А Новгород платил с самого начала. Киевский князь был э -э украинцем? Или он был русским? Великий... Или он был русским, есть русских собирать. Да? А когда появляются этносы, в принципе? Так это у вас надо спросить. У вас же там сзади чубат Не, стоят, вы спрашиваете, на, на украинец, русский. Я говорю, куда появляются эти понятия, в принципе. Ну так вот, он был украинцем или к куда, куда этносы проскакали? появляются? Я смогу вам ответить, если вы скажете, когда появляется этнос? То есть вы мне будете опять всякие мелкие, в частности, рассказывать. Я вас прошу Я конкретно. вас просто задал. Сиев был украинский город, или Это четвертый класс. Был украинский город, или Это четвертый класс, вас? дорогой, четвертый класс. И был столицей чего? Руси или чего? Хорошо, ты не хочешь отвечать. Хорошо, я отвечу. Значит, он был межплеменным Слился. межплеменным э, как столицей межплеменного государства. Етноси з'являється в 14-15 віках. Етого ж Петра питається і звагати, Не ти український, русський, і що ж то, одна й та сама пісня. Одна й та сама. воно каже: мать городовських. Хто сказав, не знаю. Советське образування. Молодець. От це блогери такі слабенькі, уніжені. Це їхні блогери. Тупо, ото або голосом Навалія, да, перебиває голосом, або. Просто пробую ну, короче, пробую я, короче, вытягивать на, таки, на таких тупых вопросах, чтобы до его рівня скрутиться. Привет. Куда будете? Краснодара. О, я с Киева. Приветствую город-герой Киев. Приветствую украинский бал, город Краснодар. Нет, Разгульба или кто-то. Да, Тарас Бульба и Богдан Хмельницкий. Мать городов русских Киев. Мать городов русских. Приветствую, мать городов. Какое там женщина? Как два мужика, ты че? Это то молодость, Богдан Хмельницкий. Этот, короче, слушайте. скажите, пожалуйста, кто сказал мать городов русских? Ну, это исторический факт. Ну, кто такое сказал? Я не историк, не помню. Но я еще в школе учил ты там молодой, а я в школе. это молодой, тупо Это, понятно. Слушай, это, это самое. Так, это же легенда. Вы знаете такое? Как легенда? Документы есть. Какие документы? Так, исторические, Какие? книги. Какие? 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 А вы не знаете? Ну, скажите. Ну, зайдите посмотрите. Ну посвятите куклы. меня. А еще молодой, зеленый, ничего не понимаю. Можете мне объяснить. Ну, я не помню, уже. А я старый забыл. А, вы вот сказали, что мать говорят русский. Ты, ты знаешь, такие летописи, летопись лет. А, какие летописи? Лет. Ну, давай. Ну, вот, летопись временных лет, почитай. Летопись временных лет, понял. А вот Это там пишется такое, да? Пишется, конечно. Понял. Пишались отлично, -то. отлично. Знаешь, знаешь, перьями, хорошо, перьями. что вы сказали. Перьями Слушайте, перьями. Понял. А скажите, когда по временных лет писали? Не помню. Toyota. Меня тогда не что было. Что ты будешь делать? Я вот только... Это? Ну, меня не было, тебя не было. Откуда мы можем... Нет, это жесть. Вы говорили, И вас ты еще помнишь, в... с... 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 В советская нормально. история еще научила, что мать говорит о русских. Вы Но, сами сказали. Ну, я же тебе говорю, я старый, я забыл уже. Ты молодой, ты еще не да учился. Вот можешь... тебе сейчас ну... надо учиться. Слушай, это... так это самое. Это же летописец, он в каком веке жил? Это не говорить? самое. Вот ты русский человек, мы подожди, с тобой подожди. говорим по-русски. А летописец, нужно? летописец, подожди. когда писал эту летопись? Нестара спросили. Да, вот, не, когда он жил? Когда жил? Я не помню. Да ешь ты будешь делать. 11-12 да Ты, а ты почему не знаешь? Я ты что знаю, 11-12 век. 11 вот. молодец. Молодец. Вот. О, а фразу эту молодец. когда сказали, по легенде? Когда сказали? Не знаю. Даешь ты. Говори, я старый, забыл, ты расскажи. мне. 9 ты век. Ты должен знать, ты знаю, молодец. Знаю, да, 9, век. 9 век. Молодец. Отлично. Есть. Дальше То, То есть, давайте подумаем. То есть? Жил ли в 11-12 веке? Так. Да. А фразу так. эту написал? В девя... Ну, типа, за 9 век. Так? Ну кто-то же написал? Он, он, он мог знать, он мог знать, он мог знать про это. Я знаю о том, что про Украину тогда никто вообще не знал. Секунду, тут другая слышать. тема. Давайте. Он ведь знает. Нет, тема фас. одна и та же. Ага. Он, он, а он мог знать мог про это. Вы же мне хотите доказать, что в Украине 20 Хорошо. тысяч Хорошо. Мы закрыли лет, поэтому... эту тему. Не мог он знать эту легенду. <реклама> Все, мы это закрыли. Нет, Украина это не легенда. легенда. Нет, это конечно. не легенда. Он мог знать по 9 век. По 9 век мог знать. Не легенда. Я не знаю, в каком году, что вы мне рассказываете. Он мог знать по 9 век. Нет. Не мог. Вот тут. В 11 веке вот не знали. Значит, вот. в 11 веке он сказал эту фразу. Вот и все. Ага. То есть, вот этот персонаж, он сам, он сам ее Олег, вот этот Олег, да. сказал Какой жил, Олег? Жил, жил в 11 веке. Нет, нет. А сказал. А кто сказал, а кто сказал эту фразу? Я не знаю, меня тогда не было. А, ты ешь, что ты, ты будешь делать? ничего не знаешь. как он а, да общаться? А ты что знаешь? Ты тоже ничего не знаешь. Так я же вам сказал, что Олег, Олег по легенде сказал эту фразу. Олег, забудь за Олег. Ну, а это Не Несто? Несто не мог Подожди, знать, что он мог ты сказать. Что, рядом, ты рядом стоял с Олегом, что ли? Так Ты не нужно, этого не не нужно лизать сковородку, чтобы понимать, что она горячая. Так Знаете вот такое? и не лежи. Вот и вот не лежи. Украины не было никогда и не было. Лежишь. Ты лежишь. 1187 год. Первое упоминание Украины. Я тебя умоляю. не было Украины. это было... не было. Летопись открывайте. Было Киевское княжество. Летопись Ипатьевский список. 1187 Киевская, год. Киевская, Русь была. Давайте, Киевская Русь была. открывай. Киевская открывай. Русь я была. написано. О нем уже Украина много по 1187 год. Ой, я тебя умоляю, что ты херню рассказываешь? Ой, блин, подставлю. Молодец какой, я? Молодец. Советская покажи мне, аназоль. хоть одну, покажи, мне, покажи хоть одну монетку украинскую. Монетку, вот это, адресу, вот, это, вот, это, вот это ты по адресу, Монеты же были. Вот это ты по адресу. Уже, нарисовал, уже нарисовал, фотошоп. уже нарисовал в фотошопе. Дорогой, уже нарисовал дорогой, в фотошопе, да? Психуй, уже нарисовал в фотошопе, психуй, да? Психуй, есть. Вот уже монета, нарисовал в фотош... Монета Руси стоит зубом. Видишь? Сейчас подожди, сейчас подожди, Стри сейчас подожди, сейчас я тебе тоже покажу, Пиши. без трезуба покажу. не к Вадима». Нет, Давай. подожди, подожди, Давай. сейчас я тебе без три зуба вот покажу. Вот еще «Святого Подожди. с двозубом. Ты мне сказки не Паука. рассказывай. видишь, двозуб, На... вот. Да я тебе... я тебе нарисую, знаешь, сколько таких монет? Давай еще. Я тебе сам подожди. в фотошопе нарисую. Подожди, подожди. Сейчас, печатка, короче, печатка, короче, печатка Святослава, два зуб, печатка Святослава. У меня только один есть... печаток знаю. Знаешь, сколько у меня печаток таких, брат? Ну да, сколько? А ну покажи хоть одну. Хоть одну. Да зачем? Я сейчас Китая, сейчас. Давай. Вот еще. Та Три зуб печатка Владимира, видишь? Подожди, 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 подожди. Вот еще. Сайбник Владимира, пиши, гугли, давай, гугли. На, на, читай. Это что такое? Национальный состав Одессы. Русские, а -а -а, евреи, немцы. <laughs> Национальный состав. Это ему будет бан. На две недели национального состава. Ваш блин. <laughs> Охи, Говно. Где украинская монета? Покажи. Украины не было. Мать городов русских, Владимир, русский князь. Что я проезд в маршрут. О, здорово. Здорово. А что ты как-то подгорел? Блин, я тебя не вижу. А, вот. В смысле, я подгорел? Здорово. Ты мне звук выключаешь, я подгорел. В смысле? Нормально ты, ты, ты вообще. И что? Мы на чем остановились? Напомню. Ну что он стоит? Да ты херню какую-то нес-то. Да я ж тебе монетку показал, еще раз покажу, смотри, монетка стоит зубом, видишь? Не ваша, это монетка. Я тебе Василия Кука вашего показывал, Бендеровца, который говорил, блядь, не было Украины. Какой бендеровец? Мы же за Русь говорили. Это ты так слился с вопроса сразу на Кука? Слушай, мы же по Украине общались. Не поиграй по теме. За какую Украину? Смотри. За какую Украину? Че ты поиграешь по темах? Мы с за Русь общались. Понял, ты слился с Руси. Давай константируем, ты слился с темой Руси. Давай так, константируем, ты слился с темой Руси. Перевел тему. Согласен со мной? Смотри, за Русь. Понял. Понял. Киевская Русь. Вот, видишь, переводчик. Россия, тут Киеву. Россия. Переводчик. А давай Летописи теперь почитаем. Как ты с этим поспоришь? Очень просто. В переводе Русь Значит, Россия. Как ты с этим поспоришь? Серьезный аргумент. Вот прямо неимоверно. Переводчик открой, сам а открой, как, переводчик. А как будет перевод Румуния? Можешь перевести Румунию? Румуния. Румания. Румания. Как Румания. Да. Румыния, наверное. Ну, ну как переводится? Что это означает? Этимология какая? Ну на какой язык перевести? С какого? на какой? Этимология. А? Что обозначает? К чему это название вообще? Володимир, слава Бройных Румания? сил Украины. Окупанты. А ну, что означает? Я не люблю, что это за название. Ага, ничего. Так вот, они пытались э, этим названием сказать, что они какие-то наследники Римской империи. Они наследники Римской империи. Румыния? Да. Наследники Римской империи? Румыния. Где Румыния? Где Рома. Рим. Рома. Ага. Ну, ну, ну ты вот вообще видишь, видишь, вот это они? такое отношение у вас, вашей России к истории России. России то же самое от названия вообще, от названия история ведешь? ваша от, от названия ваша история как бы не меняется вы москву да, вы слышал, там, вы даже там, не на да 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 вот видишь как получается давай почитаем тебе вот лекции ты не сочиняли? там бибики всякие вот эти это даже не историки. А зачем ты про Руманию сказал? Ну, за тем, что вы такое самое отношение имеете к наследию Руси, как Румыния к Римской империи. Вот приблизительно. Я тебе еще раз говорю, где это Римская империя да? Давай попроще. где этот... Ну да, вот где вы, где вы колония Руси, какая-то Макшани, и где Русь в Киеве? Что было на территории Москвы, когда крестили в Киеве Русь? Москва и была. Да? Да. А когда крестили Русь? Ну, в девятом вроде веке. В девятом веке. Молодец. Ты советское образование, наверное, получил. Да. да. Самое Спасибо. реклама и <laughs> да. О, в да. девятом веке крестили это Русь, понятно. И тогда Москва уже была. Москва была. Говорят, что ее типа Юрий Долгорукий, но ага. в летописях он же писал, что он кого-то приглашает в Москву, ага. то есть, соответственно, она уже существовала. Ага. А как пишется в летописи? Напомни. Что? Ну, как он приглашает, куда он приглашает? Ну, он кого-то там именно вот в Москву зовет там. Типа, ну, в Москву я что? Я помню, я давно. Я понял, что? в село, в город, в поселение, в городище, в что? Я, насколько помню, там просто так в Москву. Да. Писано. Вот это да. ты хорошо, это что, ты хорошо загуглил? помнишь. Не-не-не, я не спорю с тобой. Вот так, да, вот так и пишется. Так вот, если не так Москва. просто пишется, это имеется в виду местность. рядом течет река Москва. Вот нее и название местности. Москва. Ну. А когда пишется... За реку что? Ли, за Киев. Киев ну секунду. А когда э, за Киев, например, пишется Киев, да, к ну. и пишется по идее к городу Киеву. Или Граду Киеву, Граду Переславлю и так дальше. То есть ну, уточняется, что это есть. А если ничего не уточняется, это просто местность, понимаешь? То есть это не, не, не вообще ну, ни про что не говорит. Мы это значит, подходим, что, что здесь какой-то лес, какой-то лес реки можно его назвать Москвой. И это не значит, что здесь вообще, в принципе, есть какое-то село. Там не, не пишется даже, что село есть. Так что первое упоминание это просто местность. Да, село там было. Вокруг да около, но. Киев, Киев, <связывая> да. Ну а где Украина-то? Киевская Русь, там вообще корень даже разный с Украины. <связывая> я тебе могу легко это объяснить, но ты должен запомнить то, что когда крестили в Киеве Русь, так вашей Москвой не пахло. Вашими городами и не да пахло. ты знаешь? Ты жил, что ли, в те времена? <связывая> Откуда ты знаешь? Археология, <связывая> археология, дорогой. <связывая> археология. Материальная культура все рассказывает, да. Даже новое с детства. были какие-то поселения. Поселения, да, финно были. -по Даже не славянские. Поляне да. а, у нас мы, жили. А, а мы финно-укры. Смотри. Смотри, что я тебе прочитаю сейчас с летописи, э, когда пишется за те, кто живут на ваших территориях. Значит, э, с первого же, с первой же части «Повести временных лет» пишется «В Афетовой же части сидит Русь, Чуть, и все языцы Меря, Мурома, весь, Два, Заволочский, Чуть, Пермь, Печора, Ям, Юра, Литва, Зимигова, Корс, так дальше». Дальше пишется Афетова... а фетово же колено, свеї, урмані, готи, русь, агляні, галічани, вороха, римляни і так далі. І потім пишеться за от цих муром, мама, два так далі. Що це таке? Значить, пишеться. І є суть іні язиці, і же дані дають русі. Чуть весь мера мурома Черемис, Мордва, Перм, Печора, Ям, Литва, Земигова, Корс, Нерома, Лип. Все суть свои языцы и от колена Фетова. То есть пишется, что вот эти все э, товарищи, да? печора Мордва, Ну, по украинский я смотрю пишется то, да? Пишется древнерусский. Так вот э, эти племена, опять же. Эти, не племена эти племена, да, не древние московские, э, Значит, Русский, эти да. все племена, эти все племена, они говорят на финно-угорских языках. Пишется, иные языки, и при том, еще платят дань Руси. А Русь, где находится? А Русь находится в Киеве. А кто платит еще дань Руси? Новгород еще платит Руси. А Чернигов платят Руси, а Чернигов не платят Руси. Чернигов не платят Киеву. А почему не платят Чернигов Киеву? Почему так? Можешь объяснить. Столица переносилась просто. Чего? Почему Чернигов не платит Киеву дань? А Новгород платит. Uh, Чернигов. Uh, подожди, Чернигов, Чернигов. А он не под поляками был в то время? Не? Чё ты смеешься? Вот это бы познание радянского союза. Я не утверждал, что я историк-то. Ты лох просто. Какие поляки? Что ты говоришь? Шо ты говори, какие поля. Древний не укр блю. Не, это ужас, да. Да. Это <nossa> ты себя сам закопал, только что показал свой этот. А сколько будет 6 на 8? 856. 6 на 8,56. Молодец. Ставлю тебе 20 минус по 12-й бальной системе. Отличный. Просто самозакоп. У тебя вопрос еще есть? 6 на 8. 48. <свят> выучились 7 на 8, а теперь все обламывается один за другим. Молодцы. Как вы, скажете, сливаетесь. Вопросики еще будут? Да, будет, будет. Давай. Откуда пошла земля русская? Откуда пошла земля русская? ах в, в каком вообще, ты сказал, веке, да? В 9-м крестили Русь? Я тебе объясняю, что. Еще Больше раз. Же, значит, Повторю тебе еще раз. По, значит, историкам. Шахматовому приселкову на Сонову Русь находится в узком смысле на территории Украины. Она пошла с Руси. Первое упоминание, а Первые 839 год, бертинские аналы, хотя и до этого она встречается. Ладога это паряжское, финно-угольское поселение, которое Никак себя особ особо даже не знала, что у себя вояги на родине Руси никогда не называли. В Насонове э, работа русская земля 38 страница. Вот, видишь. Зайди молодец, сюда. молодец, красавчик. Вот тебе и банчик поймал. Наконец-то телоха. Вот это рекламщики конторські 6 на 8, 56, Молодець, касачку. Сподобалось відео? Тоді не забувай підписатися на мій Ютуб, Телеграм, інстаграм, а також за можливості підтримати мене на Patreon чи за реквізитами, що знаходяться в описі під відео. Дякую. З україні!